Не мой вопрос, я у вас угадываю опять-таки, что это Громов опять делает в лесу. Снова будем жечь костер. Сейчас объясню для чего. Сейчас, с вашего позволения, шапочку надену, а то мама заругает. В общем, потерялись вы в лесу. Ситуация серьезная, и вам необходимо при себе иметь тепло, как минимум. Развести костер каким-то образом. Но если у вас, допустим, закончились спички во время разведения последнего костра, то вам нужно каким-то образом унести огонь с собой для следующего места базирования, чтобы там не париться и какими-то подручными средствами без спичек, без огня разводить костер. В общем, я сегодня покажу один из самых простых дедовских способов, как на длительное расстояние можно унести костер с собой. Для этого нужно костер развести. Ну вот, костерок распалили, теперь осталось дождаться, пока эти дровишки превратятся в тлеющий уголь. Да-да, именно тлеющий уголь мы и будем транспортировать с места на место. Для этого нам понадобится специальный футляр, который мы изготовим из коры. Чтобы его изготовить, кору еще надо найти. Пойдем искать. Доподлинно известно, что кора нехвойных пород дерева горит гораздо хуже, чем непосредственно сама древесина. Она-то нам и поможет при транспортировке наших еле тлеющих углей. Опа! Вот это подойдет. Что мы делаем? Мы берем более или менее раскаленные уголечки и кладем их в наш импровизированный футляр. Вот таким образом. Затем футляр наш заворачивается вот так. Самое главное, при подобном способе транспортировки у вас одна рука остается абсолютно свободной. Ей вы можете разрубать по пути какой-то кустарник, держаться за какие-то ветки, чтобы не упасть. Самое главное, не забывать поддувать. Как видите, вы можете даже спуститься с абсолютно любого крутого склона. Самое главное, чтобы одна рука была свободна. Так вот, хоп! И вы несете с собой костер практически голыми руками. Вот так при помощи импровизированного переносного факела можно перенести огонь практически голыми руками в любое место, которое вам понадобится. Самое главное, периодически не забывайте в этот факел поддувать. Берегите себя, одевайтесь по погоде. Экспериментировали над костром Слава Громов и Константин Фролов.